Так, друзья, мы на месте. Получается, тут река идет. И она впадает туда в озеро. Озеро еще он замерзшее, белое все. Потом там подъеду с дочерью, покажу вам, засниму. Ну, сейчас будем тут пробовать ловить. Шикарное место, в интернете много видел раз, что тут хорошо ловят. Поэтому оставайтесь на связи. О, у людей там сошло, поймали, но сошло. Let's go! Видала здоровенный какой? Я не увидела. Ровно кольца. Да. Она вдула. Сейчас покажу вам местного ужа. Вот он. Выглядит ужасно, конечно. Икры такие страшные, желтые полоски, видите, они.
дождя едем домой. Ничего не поймали. У нас еще холодно. У нас еще там на озере лед стоит, а здесь такой канал. Покажи. Людей рыбачит много, но у всех тишина. Не, с утра карпа мужичок поймал. И баса рыбу поймал, такую большую, хорошую. Покажи тут. А так тишина. Ну, я думаю, неделька тут должно будет брать. Тут мелко, метр. Поэтому мы найдем свою рыбу, правильно, Валерия? Да. Что, будем фритки брать?